Всем привет, вы на канале Ремонт Авто в России. Сегодня у нас Ларгус 16-клапанный ТО. Снимаем пластик, чтобы добраться нам до воздушного фильтра. Также все материалы предоставил сам заказчик, поэтому не является рекламой. Вот такого масла у нас. Так, сколько? 4 литра. Да, 4 литра. Масляный фильтр. Такой вот. Воздушный фильтр. И салонный фильтр. Не является рекламой, это то, что предоставил нам заказчик. Ну, отстегивается Чтобы пластик. не сломать, отстегиваем трубку вакуумного усилителя и торксом на 25. Звездочка, да? Торкс, звездочка на 25. Откручиваем два самореза. Пластик просто снимается, они идут из-под резиночки. Они на резиночках не Ничего защелкнут. сложного. И вот так просто все. Не перепутаешь, как поставить, да? Нет, он срез. Ой, идет. Вот. Все, новый также устанавливаем. Как старый вынимался. И все на место, все и скручиваем. Собираем обратно. Итак, снимаем защиту, потом масляный фильтр откручиваем сейчас. Масляного фильтра нужна приспособа. На новом можно показать. Потому что стоит в очень неудобном месте. Не дотянуться туда, да? Да. Масло, да, тут. Традиционный французский. Квадратик, будьте аккуратны, чтобы не испачкаться. И не забываем помазывать резиночку, да? Маслом, да. А туда заливать не надо? На. А? Нет, туда. Может там. Если мы зальем, будем прикручивать, мы все это половину выльем. Закручиваем обратно. Ну, в принципе, сейчас вот заливаем масло. Вот сюда смотрим по щупу уровень. Потом двигатель заводим на секунд 30, да, чтобы масло взялось, везде прошло. То есть фильтр, чтобы наполнился. И все, и потом здесь вот по уровню смотрим. Здесь вот. Сколько должно быть, покажешь пометки? Ну, должно быть, грубо говоря, вот максимум вот так. 3/4 уровня. То есть максимум, ничего страшного не будет. да, 30-40 секунд, да, завели мотор, чтобы масло прошло фильтр, потом вытащили щуп, еще раз посмотрели, долили. И в принципе все. Так что, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Внизу мой инстаграм, также СТО 134, там много всего интересных новинок. Все, всем пока-пока. Для тех, кто мое видео досматривает до конца, как раз здесь салонный фильтр меняется. Очень легко, заглушечка убирается, вставляется. Оп. И готово. Вот он официально.